Так, вот я добрался до печатного монтажа. Он у нас очень такой в плачевном состоянии. Нам нужно здесь сделать немножечко ревизии. То есть, где не пропай, подпаять, так как буфер уже паялся. Вот видно, здесь паялись микросхемы, здесь вроде тоже паялось, и здесь паялось. И вот электролиты менялись, наверное. Вижу, здесь будто бы не пропай, здесь не пропай. И еще где-то, ну давайте сейчас пройдемся аккуратненько. Кондер у нас, вот здесь кондер. Он. Оп, закрылась. Кондерчик вот этот кондерчик у нас. Одна нога у него отпаяна. Ну, мы уже дальше разберемся после. Так, давайте подровняем нашу печатку. Нам еще неизвестно, рабочие ли микросхемы или нет в этом сабвуфере, так как у него оказался перегоревшим предохранитель, и клиент просто подключил динамик напрямую, без вот этой платы. Нашел, где провода от динамика подпаиваются к этой плате, отрезал их и подключил к усилителю отдельно, к другому усилителю он подключил. Есть, здесь есть, я вижу, не пропай. Может, что-то менялось. Но контакты деталей с этой стороны не пропаяны. Так. Есть. А, вот еще. Да, дороги отлетели. Отлетели дороги. Где подпаивается микросхема усилителя. Сейчас я пытаюсь как-то все дорожки подпаять. Здесь навести порядок. Вот здесь сопля. На другую дорожку выходит.
Так, что у нас там дальше не видно. Да, это отлетела контактная площадка под деталь. Сейчас мы сделаем перемычечку, дабы соединить. Так, есть. Паяем аккуратно, сопли не оставляем. Все нужно делать аккуратно. Так, есть одну микросхему пропаяли. Пропаяем вторую. Так, одна нога есть. Вторая есть. Ну, вторая микросхема вроде подпаяна нормально. Нигде соплей нет. Здесь ТДА 20-30 микросхем. Раз, два, три, 4-5 ножек. Так, вторую проверили. Так, здесь какая-то сопля у нас. Так, где наш фонарик? С помощью фонарика. Есть сопля, упала. Куда она упала? Упала куда-то. Так. Третью микросхему проверяем. Пропай. Так. Так, есть. Одна нога есть. Где наш фонарь? Так, вторая есть. Третья есть. Что у нас на четвертой? Я думал, дорожка оторвалась. Нет, все нормально. Все, 5 ножек пропаяли. Так, вот у нас кондеры, электролиты здесь на 470 микрофарад или на 4700, я точно не помню. Так, все, у нас соплей нигде нет. Все нормально. Теперь нам нужно подключить динамик, большой динамик. Большой динамик. Нам нужно подключить. Смотрим, что у нас тут. 4700 электролиты на 25 вольт. Мощные такие, мощные. Так, нам нужно узнать на динамике, через сколько нагрузка подключена
через электролит такой емкости. Здесь два больших, это фильтрующие 4725 вольт, а остальные маленькие. Ну вот я вижу 100 микрофарад 25 вольт. Два больших, а остальные где-то на сколько? А остальные на 20 микрофарад, что ли. Значит, вот этот наш конденсатор, вот этот, он одной ногой сидит, он плюсом сидит. А где он плюсом сидит? Сейчас мы прозвоним. Где же он сидит плюсом? Он плюсом сидит на минусе. На минусе сидит плюсом. Так, надо пропаять. Одну емкость. Какая-то она подозрительная. Так, есть. И вторую пропаяли. Так, закрылся. Не закрылся. Так, теперь нам нужно определить, из какой микросхемы идет на маленькие сателлиты, а из какой микросхемы на буфер. Мне кажется, вот эти две микросхемы это идут на маленькие сателлитики. Ставим клемму тестера на плюс. И где наши эти электролиты на 100 микрофарад? Где-то в выходной цепи сидят они. Да, вот где-то здесь спрятались. Где-то здесь. Неудобно все выпадает. Так. Смотрим по дорожке. Вот дорожка идет. Сюда. А дальше идет перемычка, блин. Перемычка идет. Перемычка идет. Да, идет там перемычка.
Ой, какой это напряг, блин, этот. Боже, блядь, вот так короткие. Ну правильно, перемычка идет очень длинная, сантиметра 2. И далее она идет схемы нет. Так, она идет сюда. Так, будем смотреть, какая у нас нога на выходе микросхемы. Делаем паузу. Слышь, пацан, или может не пацан, подпишись, не ленись на канал.